легальные перевозчики стоят на первой линии, сидят в своих автомобилях. Есть два диспетчера, один в стойке, за стойкой на зоне прилета и второй находится на, перед самыми автомобилями на тротуаре. Все остальные деятели ведут нелегальный бизнес, который запрещен на территории аэропорта отдельным приказом, но они на него плюют. Полиция, которая недавно сменилась в аэропорту Борисполь, наконец-то мы получили уже Постоянно действующую, так сказать, национальную полицию, уже Бориспольскую, а не временно прикрепленную, она имеет сегодня задачу бороться с нелегальными перевозчиками. Борется рьяно, но пока безрезультатно. Это люди, которые по украинскому законодательству имеют право там находиться. Я, они встречают кого-то постоянно. То есть им пытаются работники полиции создать неприемлемые условия, но не всегда достаточно, так сказать, качественно. Мы работаем с ними, с полицией, как заинтересованные в том, чтобы наш пассажир не получал вот этого сервиса, поехали недорого. И, и привлекли, кстати, с помощью Министерства транспорта еще такую организацию, как Трансинспекция. И сейчас у нас как раз объявлен месячник борьбы с нелегальными перевозчиками. И я думаю, что может мы за месяц каких-то результатов добьемся, создадим им невыносимые условия для этого предпринимательства нелегального. Посмотрим. Тяжело сказать, на самом деле украинское законодательство не дает нам возможности взять их под ручки и вывести из терминала, а очень хочется. И что касается еще. Э, нарушаем права граждан, которые встречают э, кого-то на вопрос, кого они не обязаны отвечать. Я лично присутствую неоднократно при подобных э, мероприятиях, инициирую их, провел лично э, десятки встреч с новым персоналом полиции, нацеливаю их на выполнение работы, не получаю пока качественного отдачи от них и продолжаю в том же духе контрольные, значит, пассажиры, к сожалению, нашу работу по борьбе с нелегалами не поддерживают. Как только доходит до того, что ему нужно подтверждать в суде, или еще мы прошли уже эту процедуру, на самом деле, здесь я понимаю, все думают, что это вот так простенько, мы прошли, я вам Могу ответственно сказать, что это очень сложный вопрос. История его очень глубоко, вопрос сложный. Полиция сменила милицию, которая это все крышевала, и тем не менее ВОЗ поныне там. Поэтому мы движемся, правда, мы очень заинтересованы в том, чтобы искоренить это, это зло в аэропорту Борисполь. Это Категорически недопустимо и подрывает наш авторитет, но успеха мы пока еще не добились. Теперь по поводу той автостанции, которая автобусная, я еще добавлю, значит, хочу анонсировать такой вопрос, что мы в ближайший месяц переквалифицируем эту автостанцию в парковку бесплатную на 20 минут, обеспечим таким образом слева от терминала D возможность провожающим и встречающим пассажирам в течение 20 минут бесплатно воспользоваться инфраструктурой аэропорта Борисполь. То есть мы сейчас заканчиваем возможно, диспетчеризации и в электронном виде. И мы перевели практически всю диспетчеризацию на электронный вид. Первая линия аэропорта тоже электронно диспетчеризируется, поэтому мы знаем время заезда, выезда всех такси, всех автобусов. Это дает нам возможность и зарабатывать деньги. Нам сегодня платят за это небольшие деньги, но тем не менее. И мы, так сказать, обеспечиваем своего рода безопасность для пассажиров в будущих поездках, потому что мы контролируем. Мы знаем каждый автомобиль, его номер, водителя имя, отчество, его телефон, в какое время пассажир сел. Если, не дай бог, какие-то вопросы возникают, мы готовы помочь пассажиру через его обращение в аэропорт. Я прошу прощения, я хотел добавить. Вообще борьба в ведущих аэропортах Азии, Европы с нелегальными перевозчиками, если вы обратили внимание, то в основном это экономика. То есть официальное такси в том же Стамбуле, несмотря на всю сложность этого города, можно доехать от Стамбула, от аэропорта в центр по счетчику каких-то 20 лир турецких, и ты получаешь правильного, качественного перевозчика, и тебя вручают в правильные руки. Но не дай бог, появится нелегальный перевозчик. То есть его могут эвакуировать вместе с транспортным средством еще и помять хорошенько. Но, но это, это работа полиции, но не аэропорта, к сожалению. Есть... Ни, ни для кого не секрет, что в Киеве 5% всего лишь легальных перевозчиков такси. 5%. То есть представьте, мы боремся... За предоставление возможности 5 процентов рынка, и боремся с 95% рынка. И наши пассажиры помогают этим 95% своими звонками в любимую службу, где ровно на 30 гривен дешевле проезд, чем у легального перевозчика на первой линии. Эта служба приезжает, оставляет автомобиль в неположенном месте, создавая транспортный коллапс вокруг аэропорта Борисполь в часы пик. И пассажир потом жалуется, что он прыгает с чемоданами через заборы. То есть, понимаете, здесь еще культура нашего пассажира, который не хочет пользоваться за 30 или 50 гривен дороже, предложенным ему гарантированным безопасным правом уехать в такси. Поэтому это на самом деле длинный путь, и мы его пройдем обязательно совместно с пассажиром, когда он нас поймет, что мы ему предоставили такую возможность, и все наладится. То есть пассажир нам должен помочь побороть вот это явление, когда он будет выбирать легальных, а не ехать с неизвестными, тогда и будет это. Да, друзья, будем надеяться, что пассажиры будут расти вместе с развитием авиации и выбирать только легальное такси, которое паркуется в аэропорту на первой полосе. Спасибо огромное всем участникам, спикерам. Получился, надеюсь, интересный диалог. Много новой информации, на самом деле актуальной. Спасибо и хорошего дня.